А был ли мальчик, что сказал, король-то голый? Не обезврежен ли пацан семьей и школой? Не он ли в платьице простом из плотной ткани торгует фиговым листом в районной бане? Не он ли опохмелки рад и сыт футболом, покорно тащит на парад портреты в голом? Да, это он, племянник, зять и кум отныне. Он благосклонно в долю взят двумя портными. Он был, но вырос и окреп, женился вроде и с наступившими на хлеб в одной колоде. Уже наколоты табу меж позвонками, и только сказочник в гробу сучит ногами. Веков могильная пыльца спадает с века и ищет призрак мертвеца, тень человека. Он бродит мутным светляком в тумане черном и убивается тайком над обреченным. Мой утопический герой, ослушник прозы, как отвратительны порой метаморфозы, и как беспомощны слова, мой юный Гектор, когда житейская канва меняет вектор. Здесь все теперь наоборот, вон по аллее за королем бежит народ, и кто галее, себя срывая все подряд, ревут невежды, салютом по небу летят куски одежды. Я не желал, малыш, тебе такой картины. В своей чванливой голытьбе они едины. Как плотно в темноту идут одни с другими, и ты меж ними, милый Брут, и ты меж ними. Блуждает сказочник во мгле, судьбу листает, рисует мелом на земле и причитает. Печально участь той страны, где даже дети глядеть на все обречены в обманном свете. Ни по душе, ни по родству не выделяться, уподобляться большинству и заголяться. Твой образ вывален в грязи и втоптан в тесто, и знанник сказочной стези, предатель детства. Но знай, что это не финал, полуфинальчик, и будет новый идеал, и новый мальчик, пока планета не пуста и мир не высох. Я, сказочник, в его уста влагаю вызов, ему дарю волшебный стих, ковчег ребячий. Пусть среди множества слепых родится зрячий, и будоража сточный дух лихой крамолой шагнет на свет и скажет вслух: народ-то голый.